шановний колись Виктора Федоровичу Януковичу. Від усіх учасників Донецького Євромайдану мы хотим упроверитьать и вас из новым 2014 годом. 2013 год был для нас всех годом испытаний, годом, который дал нам понять, кто есть кто. В 2013 году вы показали нам, нашему народу и всему миру свое истинное лицо. Мы поняли, кто для вас народ и как вы его поощряете за то, что он выбрал вас. Мы благодарны этому году за то, что он явил нам столь важное событие для истории Украины и для людей. Як Євромайдан, ми патріоти і пишаємося цим. Спасибо вам, Віктор Федорович, що об'єднали всю страну єдиною ідеєю. Пусть проти вас, но всіх щиро бажаємо, щоб в 2014 році. вы были гражданином цивилизованной страны. Чтобы в нашей с вами стране были такие дороги, как мы за них платим. Чтобы во всех учебных заведениях учили, а не занимались поборами. Чтобы в больницах наконец-то начали лечить людей, а не проводить псевдореформы. Чтобы каждый наш и бабуси получил пенсии и могли сплатить коммунальные услуги. А еще я желаю нашим пенсионерам, После того, как они сплатят коммунальные послуги, что могли поехать на Канары и там отпочитать, и посмотреть, как там отпочивают пенсионеры из того света. Все. Чтобы милиция не бруднила свои руки кровью. Чтобы Фемида обязательно одела вновь на свои глаза повязку и сбросила с весов взятки и кумовство. Чтобы премьер-министр не был смешным и жалюгидным, когда поплюжат мову Франка и Шевченко. Мы хотим, чтобы в нашей с вами в стране не было людей. Не калечили судьбы, не разворовывали бюджет, не гасили надежды на лучшую жизнь. Виктор Федорович, хотим пожелать, чтобы вся Украина, все граждане, стоя и с аплодисментами, встретили ваше героическое решение. Уход в отставку. de evet. evet. evet.